Всем привет, друзья! Меня зовут Лена. Добро пожаловать на мой канал Lucky Arts. Здесь мы рисуем, пишем и творим. Итак, мы сегодня с вами пишем гусика. Вы можете спросить: Лена, почему гусик? Почему не что-нибудь другое? Например, павлин или канарейка. Кстати, если хотите, мы их можем написать. Просто маякните мне в комментариях, и я вам что-нибудь придумаю интересное. Но в итоге, почему же гусь? Потому что мне очень нравятся гуси, они такие милые. Вы когда-нибудь видели гусей? Вообще они выглядят устрашающе, но что-то в них есть такое милое и деревенское. Рисунок очень несложный, я уверена, что вы с ним прекрасно справитесь. И если нет, если вы в чем-то не уверены, то можете переходить в описание, и там найдете эскиз, который вы можете перенести на бумагу и рисовать, раскрашивать вместе со мной, потому что, извините, раскраска — это тоже умение. Не забудьте проверить, что вы подписаны на наш канал, и после этого мы с вами перейдем к обсуждению материалов. Итак, что у нас сегодня по материалам? Очень большой спектр цветов, но на самом деле, если вы давно пишете маркерами, то найдете им аналоги. Нам нужно 4 серых цвета, от самого светлого до среднего серого оттенка. То есть темных каких-то цветов мы брать не будем. 2 фиолетовых очень светлых оттенка V55, V54. Это маркеры от Sketch Marker. И, как видите, я на бумажке обозначила, от какого бренда эти маркеры. S — это Sketch Marker, и T — это Touch. По сути, вы можете взять какой-то один светлый оттенок фиолетового или лавандового цвета. Дальше такие небесные оттенки, потому что глаза у нашего гусика небесные. Голубой B94 и B92. Самый светлый и такой средний синий, средне-голубой оттенок. 5 цветов зеленых. Вы можете сказать, что я очень расточительна, потому что я использую огромное количество зеленых цветов в сегодняшнем рисунке. Если у вас нет такого разнообразия, вы можете взять хотя бы 3: светлый, средний и темный, и обойтись ими. Но я взяла именно 5, потому что мне показалось, так будет интереснее, и у вас на рисунке сразу будет много зеленых оттенков. Самый светлый я использую как подложку, как подмалевок, можно так сказать, потому что по нанесенному маркеру остальные маркеры идут лучше. И 4 оранжевых, таких коричнево-оранжевых оттенка. Самый светлый BR24, мы будем работать с клювиком и немного с глазом. И этот самый светлый оттенок мы также нанесем кое-где на нашего гусика. И дальше идут лисьи оттенки, как я их называю, 0,53, 0,51 и 0,50. Кстати, 0,50, кажется, так и называется, Fox, да? Лиса. Дальше нам понадобятся цветные карандаши. Я задействовала практически все, кроме, наверное, зеленого и красного. Бренд карандашей не важен. В общем, нам сегодня понадобится коричневый, охристый, черный, желтый, холодный красный, оранжевый, светлый ультрамарин или голубой. Дальше просто синий-голубой и белый. Все. И также белый линер. И, возможно, понадобится черный линер для того, чтобы поставить глазик. Но мы можем обойтись и карандашом. Также я сегодня пишу в скетчбуке формата А5. Здесь бумага плотностью 100 грамм. Для меня это идеальный формат, потому что здесь очень хорошо происходят всякие заливки, разливки и так далее. И бумага хорошо себя ведет с такими маркерами. Если у вас двусторонняя бумага, будет посложнее. Но я думаю, вы тоже справитесь. И на этом, в принципе, все. Я на этом с вами перехожу к эскизу, а сама исчезаю. И встретимся уже в конце видео. Пока-пока! Итак, сегодня идем от общего к частному. Построить гусика будет не так уж и сложно, как и многих птиц. Сразу наметим, где приблизительно будет находиться гусик. Сразу можно деталями отметить, например, кружок — это голова, а клюв — это конус. Показываем очень условно, и, конечно же, клюв в дальнейшем не будет похож на праздничный колпак. И шея. Вот и все построение. Голова у гусей не круглая, а чуть сплющенная, и нам нужно будет это показать.
Данный гусик находится в небольшой перспективе, то есть мы можем видеть едва уловимый поворот головы, и нам показывается вторая часть клювика, но это будет несложно изобразить. Ну а если сложности и возникнут, то в описании под этим видео вас будет ждать черно-белый эскиз, просто перенесите его на лист и возвращайтесь к нам. Поработаем над деталями. Уточняю клюв. Он состоит из двух частей. Верхняя больше и чуть длиннее, а нижняя намного меньше и чуть короче. Под клювом есть своеобразный маленький подбородок. Также уточняю изгиб шеи, то есть этот переход от клюва к шее. Ну и сама шея здесь самое простое. Еще немного подобавляю деталей на клювик. Сделаю его чуть покороче. Линия шеи. Здесь я повторяю за референсом. Нанесем текстуру на клюв. Мы видим здесь какие-то бороздки. Ноздря похожа на игольное ушко. Клювик полуоткрыт, и нам нужно это показать. Глаз у гусика небольшой и достаточно простой формы. Нам нужно показать сам глаз и окантовку. А посередине круглый зрачок. Линии шеи не идеально ровные, а текстурные, то есть нам нужно показать чуть выпирающие перышки. Здесь будет объем, можно это показать. Такая щечка у него будет светлая, но можно и не отмечать. Лучше, чтобы карандаша не было видно. Сам гусик у нас с вами готов. Обводить линерами или нет, здесь решайте сами. Я этого сегодня делать не буду. Мне хочется, чтобы рисунок был без ярких черных линий. Единственное, что я предлагаю добавить, это текстуры перышек на шее. Они похожи на простые косички, и даже если будут видны карандашные линии, это даже хорошо. Здесь тоже на ваше усмотрение. Гусика можно оставить таким, чуть мультяшным, а можно продолжить вместе со мной и добавить немного реализма. Здесь идет объем, и вот отсюда начинает виднеться объем перышек, которые плавно спускаются вправо. И с правой стороны их видно лучше, потому что они в тени. Прорисовывать все не нужно, достаточно будет показать только некоторые. А те, что на свету, показывать не нужно. Может, конечно, что-то и добавим, но уже маркерами. Сейчас уберу яркость карандаша и приступаем к работе маркерами. Начну с серых оттенков. SG9. Обычно я его использую просто как подложку. Прохожусь по будущим теневым участкам.
ВГ-05 и снова пройдусь по теневым участкам, пока что слабо. Прохожусь по некоторым участкам на перышках, сильно на маркер не давите. Возьму предыдущий оттенок SG9 и немного растушую нанесенный цвет. Сейчас возьму самый светлый голубой B94 и самый светлый фиолетовый V55 и буду работать ими. Сначала голубым. На теневой стороне гусика проставляю голубоватые оттенки, которые мы хорошо видим на референсе. Затем нам нужно будет все растушевать, чтобы не было странных вкраплений. Не давите на маркер, наносите бледно. Возле глаз есть что-то голубенькое. SG9 и растушую нанесенный голубой цвет. Пройдусь еще по перышкам. V55 и тоже слабым фиолетовым пройдусь по гусику, именно по теневой стороне. Где-то в перышках. Снова SG9 и немного растушую. Теперь нам нужен самый светлый коричневый оттенок BR24, и им мы проходимся возле клюва. Пройдемся отрывистыми движениями по некоторым участкам головы, чтобы создать текстуру перышек. Можно зайти на шею, так как здесь тоже есть охристые оттенки. Немного на голове над глазом. Снова беру SG9 и растушевываю. Прохожусь по голове и добавляю текстуру перьев. VG05 начинаю наслоение. Самая сильная тень будет на шее и также справа по всей длине шеи, поэтому мы будем ее постепенно затемнять. А ближе к свету практически не будем работать маркерами и оставим белизну бумаги. Наношу текстуру, чтобы было похоже, что гусик у нас все-таки с перышками. На голову практически не захожу. Можно затемнить над глазом. SG9 и растушую, чтобы цвет лег плавнее. VG05 и на шее сделаем еще темнее. V54 можно дать чуть понасыщеннее фиолетового. B95
Снова проходимся по теневой части справа. Растушевываем с помощью SG9. Возьму VG1 и покажу более темную тень под клювиком. Также тень у нас идет и рядом с клювом. Здесь объема гусика. На голове. Все время старайтесь передать текстуру. VG05. Покажем еще немного перышек на шее. Под глазом и рядом с клювом. Самый светлый коричневый BR24 закрываем им клюв полностью. И можно также сделать обрамление глаза этим же цветом. Еще кое-где на гусика нанесем этот светло-коричневый. И давайте еще VG1 добавим на грудку, но немного. С помощью SG9 растушуем эти цвета. И снова пройдемся немного по голове. B94 закроем глаз. Отвлечемся от гусика и поработаем с фоном. Итак, у нас есть 5 цветов разной тональности, и нам сейчас нужно пойти от самого светлого до самого темного, чтобы показать какую-то растительность за гусиком. Я всегда работаю именно так, но если вы привыкли к другим приемам, то, пожалуйста, у нас здесь нет ограничений. Вдруг вы захотите вообще сделать фон другим цветом. Темно-синий, например, отлично подойдет. Беру самый светлый оттенок зеленого и полностью закрываю фон за гусиком. На самого гуся не захожу, но и о ровной заливке не беспокоюсь и особо не аккуратничаю. Что мы сейчас делаем? Мы наносим подложку. Мне очень нравится работать по уже подготовленной бумаге, когда уже есть слой маркеров, тогда остальные цвета будут ложиться лучше и плавнее. Беру следующий оттенок зеленого G242. И здесь можно уже какими-то эпизодами наносить зелень. Можно сразу все закрыть, а можно оставлять пустые места, которые потом мы, возможно, чем-то еще закроем. По краям можно показывать перышки, которые немного выступают. И также слева. То есть гусик у нас не плоский, и мы это покажем. Клюв тоже не идеально ровный. Можно взять самый светлый коричневый BR24 и добавить немного бледных оранжевых оттенков на фон в эти пустые места. G64 немного растушуем. Следующий оттенок GY47. Возле гусика давайте сделаем участки потемнее.
темно-зеленый Г43, берем предыдущий оттенок GY47 и снова проходимся по всему фону. И теперь беру самый темный оттенок зеленого BG51 и добавляю какие-то вкрапления темного цвета на рисунок. GY47 и снова пройдусь. Пока что фон оставим и сделаем гусика понасыщеннее, а то он у нас какой-то совсем бледный. Беру VG1 и уже смело можно проходиться по правой стороне гуся и начать затемнять, но естественно все по форме роста перышек. Под клювиком тоже. Над глазом. Возле клюва. VG3. Снова пройдемся по правой стороне гуся. Можно еще взять G64, то есть самый светлый зеленый, и слегка пройтись по перьям, добавить зеленцы. У нас ее тут много, и она точно не помешает. VG05. Нанесем пару перышек на шею, спустим тень чуть пониже. B94. Фиолетовый V54. VG1. Клювик. Будем работать листьями цветами. Основу мы уже заложили, а самый светлый коричневый будем использовать для растушевки. Берем О53. Самый кончик клювика не закрашивайте. Здесь можно только полоску показать текстурную, а все остальное уведем светло-оранжевый. Смело закроем верхнюю часть клювика. К низу чуть посветлее, поэтому не сильно стараюсь. BR24 и тушуем. О53 и закроем нижнюю часть клювика. Следующий цвет О51. Нанесем его на более темные участки клюва.
Кое-что уточню карандашом, чтобы вы все видели и ничего не потеряли. Здесь у нас полуоткрытый клювик. Ноздря. Складки. На нижней части тоже есть текстура. Теперь все это прорисуем цветом О51. Закрываю не сплошным цветом, а полуотрывистыми движениями. На кончик клюва практически не захожу. BR24 и снова растушуем. О50 и закроем самые темные участки. Это место, где он приоткрыл клювик. Ноздрю, складки, и самое темное место на клювике возле головы. На нижней части клюва тоже есть что-то темное, и покажем также полоску, которая эту нижнюю часть делит пополам. О53. Темные части подхватим и немного растушуем. Работаем отрывистыми движениями. Ну а всю остальную работу с клювом мы с вами доделаем карандашами. Так будет удобнее. Обрамление глаза закрою О53. Беру О50, показываю внутреннюю часть и немного окантовку. Если вам неудобно, то сделайте эту часть карандашами чуть попозже. О53. Сверху пройдусь. Б92. Закрываю глаз. Все остальное также доделаем карандашами, включая зрачок. ВГ3 и снова проходимся под клювом. Над глазиком и под ним. Можно взять BR24 и еще немного пройтись светло-коричневым. И продолжаем работать с ВГ3. Поотчетливее выделяем некоторые перышки, но лучше этим не увлекаться. Не удержалась и поставила зрачок ВГ3, но этого недостаточно, конечно же. Давайте еще что-нибудь сделаем с фоном, он как раз успел высохнуть, и перейдем затем к работе с карандашами. Беру GY47 и снова пройдусь по фону.
Все, идем к карандашам. Начнем с черного карандаша и лучше прорисуем клюв. Добавим тень, сделаем ее понасыщеннее. Уточним ноздрю. Зрачок. Можно, в принципе, зрачок сделать и черным линером, чтобы он был поярче, но тут по желанию. Уточню тень. И здесь я очень слабо нажимаю на карандаш, не давите на него. Можно пройтись легкой штриховкой по теням. Охристый карандаш и пройдемся под клювиком. Может быть, выделим отдельные перышки. Легко надавливаю на карандаш и даю необходимый цвет, если кажется, что маркерами не добрала. Прохожусь по клюву и наношу текстуру. Глаз. Коричневый под клювиком, на шее. Тоже можно какие-то перышки выделить. Синий цвет. Закроем верхнюю часть глаза. Можно еще черным себе помочь, смешать эти два оттенка. Легко нажимаю на карандаш и прохожусь по правой части гусика. Розовый и тоже наносим на теневую часть. Оранжевым также проходимся по клювику, глазику. Черным выделю бороздки на клюве. Оранжевым немного закрою нижнюю часть. Это кропотливая, но, к счастью, недолгая работа. Можно попробовать голубым, раз уже он у меня тут есть, и тоже нанести на теневую часть, но это не обязательно. Белый цвет высветлим кое-где на клювике. Некоторые перышки в теневых участках, есть там какая-то текстура. И предлагаю также украсить фон небольшими огонечками. Я, конечно же, не могу без них, это буду не я. Но здесь мы нанесем их бледно, просто неаккуратные кружки, чтобы фон не скучал.
большие, маленькие. И чуть желтого тоже добавим на гуся. Все туда. Можно по некоторым огонькам пройтись оранжевым, только сильно не нажимайте. И даже белым. Где-нибудь на фоне можно добавить белых точек и штрихов. И финальный аккорд – это белый линер. Добавляю блик в глаз, на клювик, и на его край тоже. Немного на голове, особенно если перышки не получились или вы их случайно закрасили. Слева на шее тоже покажем перышки. И наш гусик готов. И вот такой замечательный гусик у нас сегодня получился. Я всем довольна, надеюсь, вы тоже. Обязательно напишите в комментариях под этим видео, каких птиц вы бы еще хотели нарисовать. Я часто вижу в комментариях у других художников, как люди просят какие-то сюжеты с птицами. Вот мне интересно, каких птиц вы бы хотели написать? Может быть, это какие-нибудь курицы, петухи, или более экзотические, например, казуары. Знаете таких птиц или нет? Они безумно красивые и похожи на динозавров. Хотите таких? Сделаю. В общем, пишите в комментариях, мне будет очень интересно узнать, это очень полезно. И, конечно же, птиц намного проще писать, конечно, смотря каких, но многих из них, чем собак, кошек, коров. Пишите в комментариях, я прочитаю и что-нибудь придумаю. И еще у нас уже готов урок с совушкой, который выйдет совсем скоро. Поэтому, чтобы не пропустить, обязательно подписывайтесь на этот канал, иначе вы все пропустите. И где-то в мире будет грустить один гусик, если вы не подписываетесь на наши уроки волшебные. И это все, что я хотела вам сказать. Огромное спасибо, что были сегодня со мной на этом мастер-классе. И обязательно делитесь своими работами в соцсетях по хэштегу пушистики _LA. Да, это не пушистик, это птичка. Ну какая разница? Он же тоже немножко пушистенький, правильно? Пишите, делитесь. Я буду рада увидеть ваши работы, потому что они все очень крутые, очень красивые, и вы тоже супер. А на этом я с вами прощаюсь. Увидимся уже совсем очень скоро, буквально в следующем видео. И всем пока-пока.